не вырезаю об этом. Я не смотрел. Хотя нет, не всегда. Ну, толком. Она будет, да, она будет красивая. Окей. We actually see in scripture in John 1 verse 1 it says that in the beginning was the Word and the Word was with God. It's talking about Jesus. And I just wanna sing this song to Это же время для задания. Да. Нет. Твое время на исходе. Все равно надо. Ну, я делаю еще, надо прочитать. А я что, почему? Я тоже не сделала. Жизнь. Он больше не попадал, Да, ребята, вы чё? Поэтому я беру тонкую куртку, потому что Настя умная вообще. Она тебя ни хрена не защитит. А тебя типа защитит. Да. Посмотрим, что Денис сейчас оденет. Денис шапку взял. А время? Нет, еще не очень. Я буду шапку просто. И за все благодарим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Я лето только Да, самый в этом ужасный не же. бывает. Телевизор. Кто его хочет?
люди с большим удовольствием. Конечно, я люблю поесть. Да, я тоже. Вот повезло-то. Что?